Здравствуйте, телезрители! Сегодня мы жарим первые весенние в 2016 году шашлычки. Вот только что снег растаял, мы пришли в лес. Я буду показывать, как разводить костер. У нас сырые, гнилые дрова, поэтому их надо полить вот так вот жидкостью для розжига. Слегка полили. Теперь отойди, Левушка, сейчас здесь будет костер, здесь будет большой огонь. И теперь поджигаем. Посмотрим, как наши сырые и гнилые дрова будут гореть. Надеюсь, как-нибудь будут. Шашлычка хочется. Где огонь? Нету огня. А нам нужен большой огонь. Так, здесь подожжем. Здесь подожжем. Где мы еще? Вот здесь вот подожжем. Ой, вот, все, загорелся большой огонь. Вот так вот с помощью розжига, бумажки, сырых дров огонь мы зажгли. В следующем видео будем показывать, как шашлыки мы, собственно, жарим. Все, выключаемся. До следующих встреч.